Привет, ребят. Еще одна игра. Вроде название тоже я не знаю. Ну как прямо вроде называется. Даже арбалет можно не использовать. Я понял. Ну в этой игре я имею в виду. Но все равно не попадут. Идем вниз, ребят. Нужна дверь. Знаю, монстр идет. Мы должны исчезнуть. Загрузка. Не следующее. Ладно, я знаю, что да. Слушаем тебя, что там расскажешь. Ребят, сами читайте, я не буду читать, что тут говорится. Так. Здесь какая-то книга где-то лежит, я не знаю, где она. Она лежит, я знаю, где точно. Мы ее должны прочитать. Вот, мы в другом комнате. Угу. Я не могу такая сюда зайти. Вот от нее пока сообщение получил. Я должен ее буду найти, кажется, здесь, это в этой... Да, читаем. Угу. Вроде какая-то, да, книга странная. Вроде волк. Череп, вода. Будем искать. Да, звоним. Дверь. Ну туда. Да, это дверь. Загружаемся. Ну, мы и поехали как бы в город. Ой, не в город, а в этот лес. Нам осталось найти замок.
Почему мы всегда с пистолетом? Погнали. Бамбук. Пальмы. Деревья. Лес, как будто он в тумане весь. Камни, значит, нам туда и идти надо. Где-то здесь рядышком. Мы замок нашли. Да. Да. Так. Что-то вроде книги такое должно быть. Мы что-то должны выполнить. Нам лестница нужна теперь. Лестница у нас в той стороне должна быть. Вот. Где он тут проход? Где он? Ну, вот этот проход. Мы должны идти туда. Вот. В ту сторону. Потому что там я где-то видел здание вроде бы. Давайте сначала сюда сходим, проверим. Здесь камень, нет, не сюда. Там тоже камень. Давайте туда пройдем. Ну, дальше что-то будет. Нам нужна лестница только пока что. Не пускает туда найти. Не хочет туда идти вообще. Куда же тебе идти надо? Ну, еще пойдем туда. Главное не вернуться обратно. То мы несколько раз к нему возвращались. Нам осталось найти лестницу. Хватит так делать. Просто не хочет идти. Сказал, он в школу не хочет ходить. Давайте дойдем сначала до замка.
Пойдем вон туда. Должно быть же что-то здесь. Где стена? Там. Где эту лестницу найти? Прямо в лесу. М? Стена. Обратно возвращаемся. Вот машину нашли. Значит, нам туда и надо идти. Машина чья-то. Бежать. Бегать не надо. Вроде здесь должно быть где-то. Или там. Машину мы с вами нашли. Осталось найти деревню. Кажется, так я шел. Не помню, но я шел так.
Да можно идти. Невидимость сняла, это просветить можно. Да, где лестницу найти? Но машину нашли, а вот лестницу. И надо искать что-то, да? Деревню надо искать, там лестница, я видел ее там. Это я его не показывал на видео, но я ее видел. Пусти. Даже не действует. Где тогда находится? Опять этот замок. Не нужен. Не знаю, где он. То есть оно. Ну, я имею в виду. Я не знаю, где она. Деревня это. Машину мы нашли, я как видел. Если машина в той стороне, значит... Что-то я пропустил. Я слышал эту музыку, когда деревню увидел, но это, наверное, ну там и есть. Мы ее не нашли просто, не увидели еще. Идемте, может найдем ее сейчас. Нам лестница нужна, вроде бы. Не могу я ее найти. Опять камень. Где это деревня? Забыл, что еще искать здесь. В этом углу. Здесь именно. Деревня, значит, сзади была, если там звук был. Не могу здесь пройти. Здесь конец. Пути. Теперь пойдем обратно.
Опять этот замок, он мне не нужен. Стоп. Что он здесь? Где он? Вот он. Нам если вот так надо. Стена. Стена. Прыгай, иди. Вперед. Это стена. Где эта деревня? Не должно быть камней. Там если дерево, значит надо идти туда. Надо стена. Не было камней никаких. Давай. Здесь камней не было никаких. Опять стена. Опять стена. Двигайся ты.
опять этот замок, он мне не нужен. Давай с своим замком уже. Двигайся ты. Нас не пустят. Здесь не работает. Двигайся ты. Здесь нет камней. Нет камней. Постоянно какой-то... Где камни? Где камни, там и замок. Они не нужен он. Я уже давно нашел. И лестницу надо найти. Невидимые стены. Опять камень. Я не знаю, ребят, давайте закончим